Так, а теперь печатаем отдельно салон для этой лодки и попробуем его туда вклеить. Вот такие дела. Так, осталось 3 минуты, запечатается наш салон катера. Ой, прошу прощения. Ну да, катера. Вот. Вот что получается. Потом все вклеим. Я думаю, будет лучше, чем печатать целиком в данном случае. Так, наш салон практически готов. Осталось каких-то 30 секунд. Мы его попробуем встроить в кораблик наш. Готово. Так, у нас получился салон. Да, и куча поддержек. Сейчас посмотрим. Вот так это выглядит. Вот. Вот, и вот так вот выглядит наш корабль. То есть все это сюда вовнутрь должно поместиться. Итак, вот вставили интерьер. Столик пока не будем приклеивать, потому что лодка подвергнется постобработке. Ну, в принципе, довольно-таки неплохо получилось. Вот столик болтается. Вот здесь вот эту дырку, конечно, надо будет чем-то заделать. Непонятно, почему так получилось. В общем, вот так вот.